снится мне сегодня сон, что я иду по городу, и все такие в глаза мне смотрят, такие: пап, пап. Особенно меня один какой-то там бомж выбесил. Я иду дальше, и вдруг какая-то женщина просто такая, тем же самым голосом: пап! Ебать, мне страшно стало, я просто в шоке, я, короче, просыпаюсь, а это Митяй храпит так: пап!